Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия свечи. Мои дорогие зрители, гости канала, подписчики. Давайте сегодня сделаем гадание на воде на такую тему. Кто спешит, что стучит и что случится скоро. Если тема вам интересна, посмотрите на водичку и загадайте на себя. Я напишу за вас вопрос. Кто спешит? Что стучит и что случится скоро. Настраивайтесь, пожалуйста. Если у вас есть какие-то свои вопросы, пожалуйста, подумайте о своих вопросах. Сделайте запрос к высшим силам, обратитесь к потоку. И давайте посмотрим, что нам тут покажет, что расскажет, на что укажет. Огонь. Так. Знаете, всегда смотрю на кончик. Если он светлый, значит, все будет хорошо. Кто-то, кстати, за ребенка очень переживает. За ребенка, за детей. Переживание. Ну, переживание такое, знаете, материнское сердце всегда что-то себе придумает, надумает. Все хорошо будет, мои дорогие. Так, что нам тут огонек расскажет? Дела у вас какие-то будут. Много-много дел каких-то неотложных. Так, мои дорогие, давайте посмотрим. Кто спешит? Ну, тут кому-то дети спешат в гости. В гости дети спешат. Кто-то из детей вас порадует. Либо приездом своим, либо каким-то участием, может быть, каким-то даже подарком. Вот ребенок что-то для вас старается. Что-то будет вам дарить, может быть, да, вот какое-то хорошее событие с детьми связано. Вот, кто за детей, за своих переживает, за то, что дети сейчас делают, либо как там у детей сложится, может быть, кто-то действительно из детей шалит, да, мягко скажем, шалит. Значит, девчонки, переживания ваши материнские, они ведь не пустой звук, и молитвы ваши за ваше дитя, они куда надо доходят, куда надо доходят. Не переживайте, не переживайте и знайте, что Бог с вами, да, Создатель с вами, вас не покинут, не оставят. Так, еще вижу человека с какими-то новостями, но там как каша, там нужно будет выбирать. Очень суетливый человек, много говорит, и мысли какие-то, знаете, как птички прыгают туда-сюда, туда-сюда. Значит, придет, дельную вещь скажет, но ее нужно будет вот найти, выбрать, да, из вот этой всей каши, которая там будет. Значит, услышите то, что хотели, либо на что надеялись. Благую весть вам этот человек принесет. Главное, выслушайте этого человека. Так, еще здесь кто бизнесом занимается, ну вот свое дело в руках имеет, к вам тут придут хорошие клиенты, либо очень такой денежный заказ придет. Вот со дня на день вы ждите, вы уже, я думаю, ждете. Кто-то прям переживает, что как-то все остановилось, застопорилось. Нет, идет прям очень выгодное какое-то предложение, но по вот этому предложению там человек такой с хитринкой, да, кто предлагать будет пытаться цену сбить, либо свои какие-то условия навязать. Вы, значит, стойте на своем. Вот как вы себе там решили, поставили, на том и стойте, не идите на уступки, потому что этот человек вас больше заинтересован, чем вы в нем. Вот так вот идет. То есть он просто на хитрость будет брать, скажет: о, а там у кого-то дешевле, либо ой, а у меня столько сейчас нету. Да, а вы говорите: вот моя работа стоит столько-то, да, вот столько я беру, и на этом я и стою. Хотите дешевле, пожалуйста, Бог, порог, и иди куда хочешь. Человек подумает и все-таки с вами останется, потому что
то, что делаете вы, либо то, как вы это делаете, вот именно это человеку нужно. И он знает, сколько ваша работа на самом деле стоит. Поэтому к вам и пришел. То есть какой-то прям выгодный идет человек, но с хитрецой. Будьте поаккуратнее. Так, у кого-то тут идет предложение, еще тоже вот как-то работа по работе, не знаю. Но там, знаете, оно как бы выгодное, вкусненькое такое выглядит, но вы себе этим предложением вот такой камень на шею повесите. Оно-то, может, деньги и нужны, и вы давно бы там хотели именно в этом направлении поработать, но там как-то нелегко вам придется. Вот это вы должны знать. Человек, который вам будет предлагать, он либо всего не скажет, либо потом добавит вам, да, причем так добавит, что камнем на шею ляжет, именно на шею. Может быть, вы работаете, да, сидя, и придется очень много вот кропотливо работать, прям усталость может пойти. Так, здесь я вижу встречу с человеком, который, как сказать правильно, это будет случайная встреча, случайный разговор. А человек этот, значит, он какой-то то ли доктор, то ли, может быть, даже целитель, может быть, исцеляет он души, да? Психолог может быть хороший, может быть, массажист даже тоже может быть, да? Человек, который вам поможет, поправит вам здоровье, да? Либо советы какие-то даст, либо что-то, какое-то назначение. Вот вам как будто бы этого не хватало. И вам вот как боженька путь с этим человеком вот сделает совместный. Вы как вот поговорите с этим человеком, и как благо идет в вашу жизнь. То есть кто-то у меня подлечится, кто-то успокоится, кто-то, может быть, поймет, что делать, да, как правильно поступать, что не так было. Да? Вот такая ситуация идет. Так, вот это мне не нравится. Мне не нравится, что кто-то вас пытается все время каким-то покрывалом накрыть. Да? Какая-то ложь вокруг вас. А вы в эту ложь постоянно как будто бы окунаетесь. Вот смотрите, вы либо какие-то ложные известия получаете, либо какие-то слушаете ложные, там, не знаю, разговоры, рассказы. Кто-то голову вам задурил, заморочил. Значит, там у человека, ну, он так деньги зарабатывает, понимаете, там вот, ну, как шкурный интерес, да, деньги нужны. Человек, может быть, и знает, что он неправду говорит, либо неправильно говорит, либо искажает правду. Но там, конечно, от правды практически ничего нету. Это просто звук, да, слово. Там, значит, человек, смотрите, какой-то ради денег делает, и вы этого человека слушаете, что ли, не знаю. Вот, морочит голову, и очень много заблуждений у вас появляется. Вот он вас с пути истинного вот этой своей ложью сбивает. Но я не могу сказать, что этот человек сам к вам идет и вам навязывает. Нет, потому что человек, вот он вышел в черном капюшоне, где-то вот поодаль. Это вы как будто бы этого человека слушаете, либо сами к нему идете. Значит, обманывает вас человек, там только деньги. Это не со зла, чтобы вам навредить, а там деньги главные. Он, либо она, кстати, да, это она больше похожа, ради денег это все делает. И ну, у вас было уже ощущение, что что-то там не то, да? Что человек какой-то такой. Может, кстати, противоречия какие-то были. Вот где-то вы ловили этого человека на ложной информации, но все равно почему-то туда ходите. Почему-то, да. Чем-то цепляет вас этот человек, и вы вот идете, слушаете, видите, не знаю, и вот это покрывало на себя прям ложите. Вы расстраиваетесь. Вот вы этого человека послушаете, и вы как будто бы расстраиваться начинаете, переживать начинаете. Как даже депрессия может быть какая-то. Подумайте, где вы что слушаете, кто вам вот это покрывало на голову одевает. Там нужно подальше держаться. Но это в ваших силах, в ваших руках. Вы сами что-то туда идете. Так, будет разговор в семье, причем какой-то жена мужа учить будет. Да, вот так идет, потому что вот она жена высокая, а муж маленький. И жена ему на голову камни кидает. Ну, кто-то будет воспитывать своего муженька. Значит, девочки, не переусердствуйте. Воспитание — это хорошо, но всему есть мера и предел. Вы, конечно, по делу все говорите, и все правильно говорите, но мужчина может быть, знаете, как
чувство собственного достоинства там, да, какое-то повышенное идет, да, и он может разобидеться очень сильно на вас, сказать того, чего не думал, либо того, чего на самом деле не чувствует, либо не ощущает. Девчонки, знаете, есть такое выражение: плохой мир лучше, чем хорошая война. Вот вам как раз очень оно, кстати, подойдет. Если дети есть, подумайте, как детям, да, вот это все видеть, слышать. Не надо, девочки. Тут время такое неспокойное. Вы же все равно друг друга любите, никуда друг от друга не денетесь. Если что-то не нравится, скажите, но воспитывать там и вот прям все вот в момент вот этого вот взрыва, да, высказывать не надо. Лучше немножечко сдержитесь, и вам, и мужу хорошо будет. Так, девушки, вот у меня тут какая-то женщина с сумочкой куда-то в дверь закрытую, все стучится. А вы знаете что? Вы не с той стороны идете, не в ту дверь стучите, вам в другое место надо идти. И вам какой-то очень высокий худой человек об этом скажет. Скажет, может быть, как-то, знаете, как кинет. Вот так вот прям. Что вы тут ходите, стучите, вам туда надо. Значит, вы на этого человека не обижайтесь, а идите туда, куда укажет. Потому что там именно туда надо. И вам там помогут, и то, что нужно, все будет сделано. Так. Ну, я не знаю, тут может быть в семье, может на работе человек пытается доминировать, либо пытается вот какие-то свои порядки навести. И, ну, иногда обижает вас, а вы обижаете сильно на этого человека. Послушайте, человек зла не желает на самом деле. Просто, ну, форма подачи такая, да. Не обижайтесь на этого человека, а просто попытайтесь договориться. У вас получится, вы хороший коммуникатор. И ваши слова, они от сердца идут. Они могут любой лед растопить, понимаете? Вот об этом всегда помните. Так, что у нас будет происходить? Что? Какие-то сложные дорожки выпадают. Но сложные они вот в плане передвижения. Может быть, погодные условия, может быть, транспорт. Что-то вот пойдет не так. Можете немножечко как опоздать куда-то, либо даже какой-то путь, может быть, и до конца не дойдете. На полпути вернетесь. Значит, милые, планируйте заранее и с запасом тогда выходите. С запасом. И еще хочу сказать, что вам в толпу нельзя. Вот там, где много людей, столпотворение, вам туда нельзя. Почему нельзя? Во-первых, очень важно вам дистанцию держать от людей. Но тут как и по здоровью может быть, так и по какому-то мошенничеству, либо даже, не дай бог, воровству. Вот в этом плане будьте аккуратны. Старайтесь так, чтобы вот прям в толчую, в гущу не попадать людей. Вот вам на ближайшее время вот это не надо. Да, вообще, в принципе, это никому не надо. Держитесь подальше от толпы. Так, девочки, тут кого-то поклонник идет, причем такой видный поклонник, но он, ну, какой-то то ли южных кровей, какой-то горячий мужчина, знаете, очень эмоциональный, прям аж ох, эмоции у него там через край. Значит, тут комплименты, тут приглашения, тут какое-то ухаживание пойдет. Я вижу, что вы с ним танцевать будете, с этим поклонником. Но, девочки, еще тот волк, прям волк такой, серый волк, бандит, девочки, бандит мужчина. Может быть, правда, он у вас такой бандитской наружности, а может быть, он, знаете, такой знатный сердцеед, соблазнитель. Ну, что хочу сказать. У мужчины к вам действительно огонечек заблестит, вот к вам именно, как к женщине. Что-то есть у вас такое особенное, вот, что его очень сильно притянет. Но то, что он ухаживать будет как-то экстравагантно, ну, вот это может вас смущать. Ну, девочки, перевоспитайте. Что делать? Мужчина неплохой, мужчина на семейную жизнь уже настроен, нагулялся, знаете, вот гулялка уже болит. Хочется именно стабильности, так, чтобы, знаете, там чай с пирогами, теплую постель, заботливые ручки, вот такого хочется. Ну вот, идет к вам бандит. Так, девочки, башмак выходит, ну такой, знаете, с прошлым связан. Где-то в прошлое придется вам возвращаться и какой-то вопрос по прошлому решать. Причем остро будет стоять этот момент. Ну, тут не страшно, я вижу, что справитесь. То есть бояться вам нечего.
Тайну вам кто-то расскажет. Тайну. Тайна такая, знаете, какая-то, ну, прям такая вот неприятная. Чья-то тайна. Это не про вас, не для вас, но чья-то тайна. Кто-то с вами поделится. Поделится, причем, а вы потом знать не будете, что вам с этой тайной делать. Как-то так вам в голову эта информация засядет. Ну, что хочу сказать. Будет у вас соблазн кому-то рассказать, лучше не надо. Лучше не надо. Лучше постарайтесь забыть то, что вам сказали. Так. Ух ты. Оторвется кто-то из вашей жизни, но человек черный отрывается. Человек, либо у кого много проблем, и он этими проблемами вас снабжал постоянно, либо человек, который эти проблемы создавал. Создавал, например, вам оторвется. Вот прям идет у этого человека дорога в другую сторону. От вас отходит. Беспокойство уходит. Спокойствие какое-то приходит вместо этого. Вы, может, будете переживать, что так случилось, что человек вынужден, да, по каким-то обстоятельствам в путь отправиться, отдалиться от вас. Но прожив несколько, может быть, дней без этого человека, поймете, что вам на сердце спокойнее стало. Спокойнее, вот очень спокойнее стало. Так, девчонки, здесь ну, любовная какая-то история, любовная история. Здесь женщина от мужчины отвернулась, обиделась, отвернулась, плачет, не знает, что делать, как поступить. Мужчина какой-то, ни рыба, ни мясо. Как толку от него вообще нету. Ни баранина, ни говядина, да? Смотрите, этот мужчина, он как беспомощный остался. Ему-то, конечно, к вам хочется, но вот беспомощность какая-то, вот как в прострации в какой-то, да? Тут причиной этому идет какие-то заморочки. Кто-то ему голову заморочил, и вот эта вот информация от вас, информация от того другого человека, вот это все у него там над головой смешалось, и он потерялся. Ну, такой, знаете, нестабильный мужчина. Я не могу сказать, что он это все специально сделал. Но такое, наверное, бывает с каждым. Можно, как знаете, вот стоит он посреди дороги, глазами хлопает, вроде пути открыты, а куда идти не знает. Вы вместо того, чтобы отворачиваться от него, девчонки, лучше ему подскажите. Либо, ну, дельный совет какой-то дайте. Потому что он так пропадет. Честно, он так пропадет. Пропадет. Он душой очень сильно, кстати, страдает. Ему так больно от того, что вы от него отвернулись. И сам понимает, что ну, нужно бежать за вами, да, за подол хвататься, вас уговаривать, но ну, не может этого сделать. Ноги как к земле приросли. Девочки, а вот этот мужчина, я вам так скажу, он очень перспективный. У него, видите, вот семерка идет, вот она, видите, цифра 7. Если вы этого мужчину подберете, ну, наверное, неправильно сказала, нельзя людей подбирать, ну, скажем так, на поруки возьмете, да, поверите в него, обогреете, вдохновите, то этот человек, он высоко взлетит, очень высоко, и вы с ним вместе тоже полетите. Вот это я вижу, точно вижу. Так, девочки, у кого мужчина сейчас болеет? Болеет, либо, ну, тут пьет, наверное, реже будет, но больше как болеет. Ну, хотя алкоголизм, он тоже как болезнь идет. Здесь, конечно, придется вам побороться. Тут быть и как и мамой, и женой, и медсестрой, и тем же доктором. Я вижу, что вы вот своей любовью его на ноги поставите. Причем будут моменты тяжелые у вас, когда руки будут опускаться. Он еще какой-то противный у вас идет. И либо наоборот, знаете, они мужики, когда болеют, они же вообще как хуже, чем дети. Там не уговоришь ни таблеточку, ни пилюлечку, ни на лечение. Он, знаете, что боится. Вот я вам так скажу, ну вы, наверное, про своего мужчину знаете, он боится уколов, боится там врачей, больницу боится. То есть страхи у него есть. Он вроде как брутал, типа я мужик, может быть, у вас какой-то даже он там военнослужащий даже, может быть. Ну такой, знаете, вот... На снегу без одежды спать может, а вот врачи боится. Вот, девочки. Здесь только уговорами и лаской. Вот. Как бы сильно не хотелось его послать, но
Держитесь, держитесь, вы его на ноги поставите. Просто вот поставите в прямом смысле слова. Будет еще бегать лучше, чем в молодости, да, в самые лучшие свои годы. Девочки, а он потом вам, да, чуть ли не памятник поставит за это. Вы сначала сейчас его на себе таскаете, потом он вас будет на руках по жизни носить. Вот так вот идет такая ситуация с мужчиной. Так, еще что он нам тут расскажет, покажет. Слушайте, идет от того, кто вас, скажем так, оставил, покинул. Человек, как будто бы вот вы общались, может быть, любили, может быть, вот какие-то обещания человек вам давал, а потом в один момент просто все, блок и тишина, исчез, ветром сдуло. А вы, ну, как будто бы об этом человеке вообще ничего не знаете. Вы ищете, вы надеетесь, вы ждете. Девочки, а он за вами наблюдает. И я вижу какую-то ситуацию, вот, то ли вы что-то опубликуете, то ли что-то сделаете, и он объявится. И причем объявится как-то по-наглому, с претензией. Скажет: о, да ты тут с мужиками, а ты про меня забыла. Значит, девочки, у него рыльца в пуху, сразу вам говорю. Может быть, он женатый, может быть, там еще что-то у него, да, ну, такой по рукам, по ногам связанный. Но он за вами все это время следил и наблюдал, и вы это поймете. Вот что-то вы, может, фоточку какую-то куда-то выложите, может быть, что-то вот как-то себя поменяете. Вот его прям это за живое возьмет, скажет: ох, она для кого-то прихорашивается, ох, она там с кем-то общается, встречается. И он из этой своей норы, где он там долго прятался, вылезет и поймете, что он за вами следил. А, девочка, я вам так скажу, он вообще каждый день, так какой день, и день, и ночь о вас думает, и все пытается придумать, вот как ему из той своей клоаки выбраться, ну, чтобы с вами быть. Но у него там какие-то на нем грехи висят, понимаете? Он вам все рассказать не может. Поэтому, ну, как слабый человек выбрал такой путь: прятаться, скрываться. Ну, девочки, вы на него как-то другими глазами посмотрите. Так, изобилие у какой-то женщины идет от мужчины. Это может быть, кстати, сын ваш, а может быть и мужчина, новый мужчина. Особенно вот это для девушек, которые у меня взросленькие, понимаете? Сын, например, ваш непутевый, да, за ум возьмется, начнет в дом нести, вам отдавать. Либо женщина найдет такого мужчину изобильного, который скажет: вот есть у меня богатство, есть у меня деньги, дом, все есть, а вот любви у меня нету, ласки нету, заботы нету. Давай-ка попробуем вместе. Вот я в тебе рассмотрел свою судьбу. Вам этот мужчина может, кстати, и не очень понравиться, но вы, девочки, его пожалеете. Он вам что-то грустненькое о себе расскажет, вы его пожалеете. И у кого-то прям новая жизнь и любовь, девочки, и любовь, да, любовь придет, начнется вот именно с сожаления, с того, что вы его пожалеете. Вы не на деньги пойдете, не на там плюшки, не на богатство, а именно пожалеете, скажете: вот бедняжка, да, но с меня не убудет. Пообщаюсь с ним, да, вот и с этого любовь начнется. А мужчина, знаете, такой, он очень красив по фигуре, хоть не молод, но красив. И знаете, вот у него какой-то аристократизм в нем есть. Возможно, с палочкой ходит, но она ему, как, знаете, как для красоты. Он-то на нее опирается, но делает это так, что выглядит как для красоты. Седовласый мужчина идет, такой шикарный, девочки. Следит за собой, прям загляденье мужчина идет. Хороший человек идет. Так, что еще у вас тут покажут? Ох, смотрите, пара у меня тут образовалась, пара. Девочки, найдете того, кто вам, смотрите, как поможет. Ой, ладно, давайте с пары. Тут у меня молодой да влюбленный идет, горячее сердце. Горячая. Очень горячий мужчина идет в плане вот проявлений, но он очень молод, либо годами молод, либо ментально очень молод. Человек будет, ну, вам как компанию, пару составлять, будете с ним ходить, гулять. Ну, посмотрите, к чему приведет. Но он такой, знаете, пробивной парнишка. Может отыграться даже что помладше, чем вы. Так, а здесь у меня, смотрите, женщина-просительница, помощь находит. Женщина аж черная от бед, от проблем, от какой-то безысходности, да, черная, прям бедная жизнь так ее нагнула.
много всего плохого на себе вынесла. И женщина, вот просительница, да, просила, где-то у кого-то что-то просила, помощи просила, либо подсказки просила, либо содействия. Найдете вы человека, кто вам поможет. И знаете, этот человек может быть как мужчина, так и женщина. Человек от сердца будет помогать, делать. Значит, вы не думайте, что надо там чем-то благодарить, что-то там, каких-то подарков делать. Нет, нет. Вот этим вы человека, наоборот, обидите. Вот ваше сердечное спасибо – это больше, чем достаточно для этого человека. И, кстати, не за спасибо будет делать, а вот по зову сердца. Вот да, хотите верьте, хотите нет, но есть такие люди на земле, которые от сердца делают и помогают. И вы такого человека найдете. У вас такая с этим человеком еще дружба будет. Тут кто-то даже может и породниться, да, там детей крестить и прочее, прочее. Вы как разные люди из разных, может быть, слоев, либо по статусу разные. А человек вам, видите, как помогать будет. Помогать, причем вот сердечно будет помогать. Девочки, вот с приходом этого человека в вашу жизнь считайте, что проблемы ваши и заканчиваются. Серьезно вам говорю. Тут и поможет, и подскажет, и в беде никогда не оставит. А сделает все, чтобы эти все беды у вас прекратились. Мои дорогие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.